Всем привет, с вами Смайл. Вонючка. Задолбал меня подколоть. И... Эй, Саня, здорово, бандиты, сейчас тусить начнем. Да, конечно. Так. Я даже не придумал, что мы в этом видео будем делать. Проехали. Короче. Привет, Россия. Ну и Америка тоже, и Папуа Новая Гвинея, и т.д. и т.п. Вы, алло, земля Парагвай вызывает. Кого попугаев вызывает? Да. Окей. Я не знаю, он сейчас бред начал пустить. Тё. Отойди. Что? Там никого нет. Сейчас мы этим училкам покажем. Третий палец на нашей руке. Ребят, Дудин, слышь, а пойдем директора выслеживать. Давай. Давай-ка погнали. Че, реально? Сейчас я тут пройду один момент. Короче. Так, ребят, я еще на перила оказываюсь. Тут, конечно, неудобно. На 4-м этаже кататься лучше не треть. Короче, мы сейчас прошли один момент очень палевный. Вот, для меня, а для него-то все ни о чем. Чё? Это будет просто операция. Никого нет. Прошли просто. Кстати, когда я тебе покажу видео, я снял учивку. Я учивку снял. Сейчас, подождите, мы быстро переметнемся в другое место, окей? Ребят, мы не можем пока нормально снимать, у нас депрессуха, сегодня собрание. Да я не пойду на собрание. Он сейчас пройдет в кабинет директора. Или просмотрит в другой кабинет. Не кабинет директора, кстати. Нам конец. Включай реакцию училки. Камеру отсюда, еще не готов сниматься. Ребят, похож на камеру. Но я знаю, как это поменять. Все нормально. Держимся бодрячком. Мы продолжаем. Короче, это был поход. Так, ребята, я сейчас знаю, куда постучать точно. 100%. Ребят, у меня сейчас депрессуха, как у Дудина. Сегодня собрание в 5 утра, в 5 ночи, конечно. Ты тормоз не 5 ночи, а 5 утра вообще. 5 часов ночи не бывает такого. Или я не знаю, то... Если я не знаю, то я не могу. Мы постучим куда. Куда? Ты сними туда. Да ну это психолог. Я, Давайте блин, снимем там. Вот, кстати, 16-18. Мне еще очень много времени. Тут моя чуйка, поэтому я не снимаю, извините. Короче, мы продолжаем. Вот, и к нам присоединился один пост. Вы его давно не видели. Пальчик убери. Короче, это Рома. Да. Короче, его очень давно не было в наших видосах. Да и как я давно очень не снимал. Вот, в последнем видео его тоже не было, так что... Блин, ты так близко снимаешь, что тут труба вообще нифига не видно. Слушай, пацан, сейчас мы постучим кое-куда в нормальный кабинет. Я там знаю, там мой друг насилуется учителем. Тихо, короче, Ром, ты с нами? Да, конечно. Погнали. Так, звук такой был, как будто бы я не знаю, что.
Так, сейчас мы 50 секунд, ой, 50 секунд, 5 секунд, и мы переместимся в одну и другую. Короче, мы продолжаем. Продолжаем. Короче, сейчас я посучусь кое-куда. Ребята, можно камеру за мной, Окей. камеру за мной, пацаны, за мной. Пацаны, тихо. Наблюдаем реакцию училки. Дебил. А чё, я просто... Это... Саня побежал наверх. Да, наверх. Это... Вниз, кстати, быстрее спускаться. Новое открытие. Окей. Там училка может выйти. Сейчас 5 секунд, и мы выйдем. Фу. Короче, 5 секунд. Пацаны, кружок мальчик. Кружок мальчик. Так, тихо, пацаны. Так, кружок пацанов. Пацаны, тёлки. Ну, тётки, в смысле, ну, мышные. Пацаны, кружок пацанов. Ну давайте, блядь, я вас... Каравай, каравай, кого хочешь выручай. Погнали в третий, погнали в третий. Погнали в третий. На третий этаж, и, короче, мы сейчас... Слушай, мы и так на третьем, мне кажется. А, да. Погнали на второй, не знаю. Погнали на второй, Потому что послушаем. там- Пацаны, стойте. Сейчас директора снимем. Ребят, сейчас я собираюсь постучать заучу. Если вы это увидели, вы, наверное, не случались в школе заучу. Оцените это подпиской на канал вот этого вот. Камеру поверни. Вот этого человека, ну, который, собственно, держит камеру. И мне, конечно, да. Если вы скучали хоть раз в своей школе заучу, то, пожалуйста, оцените нас лайком, подпиской. На наш Ну и канал. напишите в комментах то, что вы стучались за учу. Ну или к директору, разницы нет. Главное, что вы стучались. Все, погнали. Погнали. Это будет жестко. Это будет Жестко пиво, пацаны. Окей, сейчас 5 секунд, и Чтобы все вам будет. порезервать. Фигня, короче, ничего не получилось. Мы не смогли, потому что... Ой, тихо. Мы... Короче, мы продолжаем. У нас не получилось, потому что мы не успели. У нас был тайминг, у нас было время, но мы не смогли. Так, ребята, с вами Серый, Саня. Так, Егор, уйди из кадра, Егор, уйди из кадра, а? Ты и так не причесанный, в отличие от меня. Иди ты. Так, пацаны, что, мы снимем кабинет. Челбека, который, короче, психиатр мы сейчас снимем.